Когда учителя в отпуске, а ученики на каникулах, за дело берутся строители. В Линторской СОЖ номер 6 кипят ремонтные работы. В рамках капитального ремонта в прошлом году летом в школе заменили окна на всех 3 этажах, отремонтировали входную группу. В нынешних планах ремонт санузлов и кровли. Ремонт кровли – приоритетный вопрос среди других в части обслуживания здания. Необходимо устранить течь в потолке на 3-м этаже школы. Работы по ремонту с 26 июня ведет подрядная организация ИП «Сабиров». Рабочие выполняют ремонт кровли в 2 слоя с демонтажом и стяжкой. Работы в этом году идут на 2 из 3 блоков здания и по контракту должны быть завершены к 10 августа. К новому учебному году в школе засверкает белоснежной сантехникой и новеньким блестящим кафелем и санузлы. Капитальный ремонт санузлов ведет 2-я подрядная организация ООО «Молодежный жилищный комплекс». Согласно муниципального контракта мы производим работы по капитальному ремонту санузлов у девочек. Это Линторская школа номер 6. На данный момент работы подходят к завершению. Основной объем работ мы сделали – это демонтаж старых конструкций, старых полов, старых стен, шпаклевки и так далее. Сейчас приступили к чистовой отделке. Впрочем, ремонт в 6-й школе этим не ограничится. На следующий год запланированы работы по ремонту фасада школы и отмостки. Лиана Тангаева, Ленар Камардинов, городская телерадиокомпания «Линтор Информ».